Выступает против, потому что пошло неверное такое толкование, и кто-то почему-то кому-то показалось, что встречные заявления и примирение сторон приведут к массовым разводам и массовому разрушению семьям. Что почему-то кажется, им кажется, что мелкая ссора может привести к необоснованному заключению под стражу и получению каких-то нереальных сроков, и что встречное заявление, даже если потом она простит его, я вот не могу донести одну простую мысль. Для мелких ссор ничего страшного нет. Речь идет лишь о тяжких статьях, когда нанесен тяжкий вред здоровью пострадавшей стороне. Само по себе насилие, семейное насилие, эта статья предусматривается Кодексом о нарушениях, там две статьи, 75 и 76. Так вот, эти две статьи предусматривают 3 вида наказания. Первое — это штраф от 30 до 60 тысяч. Второе и третье — это привлечение к общественным работам. Так вот, мы всего лишь по семейному насилию предлагаем исключить первый пункт. Мы хотим исключить штрафы. Все, остаются общественные работы. Поэтому какие-то опасения, что там на 10 лет кого-то посадят, они беспочвенны и не имеют под собой вообще никакого подтверждения. Почему мы предлагаем убрать штрафы? Потому что это нелогично, и поскольку штрафы предполагаются выплачивать из семейного бюджета, тем самым мы вместо того, чтобы помочь, наказываем пострадавшую сторону, поскольку половина этого штрафа, образно говоря, возлагаем на ее плечи. И без того скудный семейный бюджет, он подвергается, скажем так, разорению. И этот механизм не рабочий, поэтому мы по семейному насилию предлагаем лишь исключить штрафы. Все. И нет там никаких угроз по встречному заявлению. Остаются только общественные работы. Если была мелкая ссора, они же как говорят? Поругались, повздорили там. Поругались, повздорили, если он даже нанес какие-то телесные повреждения, которые не нанесли серьезного урона здоровью, все, что грозит, это общественные работы. 40 часов будет, грубо говоря, подметать улицы. В чем трагедия? Не бейте своих жен и не будете подметать. Вот и все. Вопиющий случай, когда поджигают наших граждан, калечат до смерти, кипятком обливают. Вот в этих случаях я настаиваю, мы считаем, что не должно быть никаких примирений сторон. Если человек остался без слуха, без глаза и так далее, таких примеров масса. И это примеры, причем только те, которые в силу наших социальных сетей и коммуникаций стали общеизвестными, о которых никто не знает, их очень много. Статистика сама же по себе говорит. 3800 фактов в год, это нереально много.